Доброго ранку, шановні друзі, в українській баскетбольній суперлізі завершується перше коло. Тож сьогодні ми вирішили знову поговорити про баскетбол. І у нас в гостях головний тренер баскетбольного клубу Київ Ренато Паскуале. Сеньор Ренато, доброго ранку. Добродієн. Скажіть, будь ласка, як складалася ваша кар'єра після того, як ви вперше працювали в Києві і поїхали з України? После того, как я уехал из Киева, я подписал контракт с командой первого дивизиона чемпионата Италии, Реджио Эмилия, а также я подписал полуторалетний контракт с командой Виртус Болони, а также в 2009 году я подписал контракт со сборной Канады и работал как помощник тренера. Кто запропоновал вам повернуться в Киев? Со мной разговаривал Виталий Любединцев, спортивный директор баскетбольного клуба «Киев». Он рассказал мне о том, что планирует баскетбольный клуб «Киев» делать в текущем сезоне, о программе своей работы с молодыми игроками, и мне очень импонировала та программа, которую он предложил. Вы на тот момент следовали за выступами киян? Да, конечно же, я следил за успехами команды, а также я никогда не забуду тех людей, с которыми я работал раньше, начиная от людей, которые работали в офисе клуба, своих игроков, помощников, поэтому это и было причиной того, что я внимательно следил за успехами баскетбольного клуба Киев. Какой термин вашего нового контракта с Киевом? У нас было о чем поговорить, что мы даже забыли обсудить срок контракта. Мы говорили о том, что требуется сделать, но мы не говорили о том, за сколько мы это сделаем. Какие были ваши ощущения, когда вы повертались в Украину? Насколько сильно изменился Киев? Я приезжал в Украину несколько раз на протяжении того времени, когда я не работал в Киеве. Но когда я прибыл этим летом, я заметил очень много перемен, начиная от людей, от того, что появилось очень много новых зданий, новых машин. И мне показалось, что шесть лет пролетели так быстро, как будто бы пролетела целая вечность. Если говорить про баскетбол, то насколько он изменился в Украине? Очень много изменений произошло за это время, поскольку шесть лет назад только у трех или у четырех команд были легионеры. В этом сезоне каждая команда имеет пять легионеров, кроме бы какие У нас их только трое. Какие задания ставят перед собой а, с командой? Задачи были поставлены прошлым летом, когда мы разговаривали с руководством. Есть несколько очень ярких, перспективных молодых игроков, поэтому мы концентрируемся на прогрессе и индивидуальном развитии этих игроков. Для людей, которые приходят посмотреть баскетбол, легче увидеть, команда проиграла или выиграла. Но достаточно трудно усмотреть разницу в развитии индивидуальности каждого игрока. Мы начали сезон с семи проигрышей. И но no, последние 4-5 игр я вижу другую игру. The, И сейчас я чувствую уверенность the, в том, the, что the мы сможем прогрессировать до конца сезона. Что нужно сделать, чтобы вернуться все-таки на лидирующие позиции? Ukrainian, Ukrainian Нам необходимо создать фундамент. Фундамент – это обучение молодых украинских игроков. А потом команда может добавить еще 3, 4, либо 5 американцев или других легионеров для того, чтобы выступать на достаточном уровне в чемпионате. Как проходят ваши тренирования? Можете поделиться секретами, на чем вы работаете, чему больше приделяете уваги? во фокус Прежде всего мы уделяем внимание индивидуальному прогрессу игроков. Мы пытаемся научить их, как читать игру, научиться играть. Мы концентрируемся не только на, на тактике, поскольку тактика меняется каждую игру. И каждую игру против следующего оппонента нужно играть по-другому. Мы пытаемся научить их выбирать эту тактику. Вот, кстати, сейчас у нас на экране есть фрагмент из баскетбольного клуба Київ. Я хотел у вас спросить, у вас в складе есть такие молодые украинцы, как Бобров, Сандул, Крутоус. Что можете про них сказать? Как охарактеризуете? Бобров очень талантливый, очень хорошо атлетически сложенный спортсмен. Но мне необходимо его подталкивать к тому, чтобы он использовал свой талант. И я вижу очень большой прогресс э, в его потенциале с начала сезона до сегодняшнего момента. Be... Я надеюсь на то, что до конца сезона он станет игроком высокого уровня. Крутоус – это новое имя в украинском чемпионате в Суперлиге. В прошлом сезоне он играл во втором дивизионе и в каждой игре он играл всего лишь несколько минут, может быть, три или четыре. Он поступает таким образом, как и должен поступать молодой игрок шаг за шагом по направлению к тому, чтобы стать членом основного состава. Если говорить о первых играх, то вначале он был занят только защитой и передачей. Если говорить о теперешних играх, то он стал более уверенным в бросках, в проникновении под чужой щит. Поэтому посмотрим дальше, каким образом мы можем его использовать. Сандулу необходимо работать над своей физической формой. У него хороший потенциал, сильные руки, но ему нужно еще немного поработать над собой. Чому було припинено контракт і ви власне розійшлися з JP Primom? Контракт був розірваний по тій причині, що очікується, що іноземні ігроки будуть виступати краще, ніж українські ігрики. Ну JP був не був нелучший, не було не в більш хорошій фізичній формі, чим українці. По тій причині ми розірвали з ним контракт. Ви надумали замість нього запросити іншого легіонера? Поскольку мы выиграли уже три игры после того, как э, ушел от, э, из команды JP, поэтому мы понимаем, что в команде есть э, потенциал, есть игроки, которые могут его заменить, и поэтому нам не нужен в данный момент дополнительный поэнтгард. It looks strange, but, uh, может быть, это звучит и странно, но до того, как ушли от Верченко и JP, we uh, мы проигрывали со счетом 0-7. Uh, после их ухода wins. мы стали выигрывать. Тож, у связи с этим, последнее вопрос, на какое место может претендовать ваша команда за подсумками этого чемпионата? Player like to play in national team. Наша задача увидеть э, наших игроков, таких как Бобров, Крутаус, Сандул, в э, национальной сборной Украины. И какое-то место в чемпионате не является нашей самоцелью. мы постараємося виграти как можно більше игр, поскольку філософія виграша это философия філософія и і игроков. ігроков. Будемо бажати вам в цьому успіхів. І шановні друзі, нагадую, що нашим сьогоднішнім гостем був головний тренер баскетбольного клубу Київ Ренато Паскуалі. На все добре, залишайтеся разом з нами.